красивый храм был война это не просто жизнь это существование потому что заявление Зеленского что он за 25 год выпустит 4 миллиона дронов самых разных европейских компаний массово сейчас вкладываются в это производство это не пустые слова то есть мы пошли на все просьбы президента Эрдогана и на просьбу которую Эрдогану в последний момент подсунул сам Зеленский честно говоря Мія були сумніви. Думаю, ну скучно буде ребятам. Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова і я надзвичайно рада вас вітає в ефірі ютуб-каналу Курбанова Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди. Де ви дізнаєтеся, що весь світ, як і завжди, хоче напасти і розпочати війну проти Російської Федерації. Нащо, якщо вони й одну не можуть стягнути? Але про все, як і завжди по черзі, не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова і не пропийте з нашого збору на відновлення автотранспорту та техніки для військовослужбовців, що вийшли із Курщини. Ми майже вже підійшли до свого фіналу, майже баночка повна, не вистачає зовсім трошки. І якраз я сподіваюся, що ви допоможете нам цей збір найближчими днями закрити. Посилання на нього, як і завжди, в описі до нашого випуску. А ви поки нас дивіться, слухайте, і звісно, донайте. нахожусь в храме Воздвижения Креста Господня, который был опорным пунктом для противника. И наши бойцы не били его да, с какого-то крупнокалиберного орудия, потому что такое святое место, да, храм для нашего русского человека, это святое место, и чтобы выбить отсюда противника противника применяли штурмовые действия. Здесь же в этом храме было найдено тело погибшего гражданского, к сожалению, которого убил противник, потому что все равно во все времена в церковь стягивались гражданские люди, ну обычные люди, да, потому что верили, что по храмам бить не будут и это место станет их спасением. Но храм очень сильно пострадал. И сегодня мы с бойцами спецназа Ахмат заехали на места, где ребята освобождали нашу землю от противника. Это Черкасская поречная, где мы сейчас находимся, там через мост находится русская поречная. Хутор правда, ну і що, окресне населені пункти? Мож красивий храм був. Ну, я думаю, прийде все время виставлення. І коли я кажу про те, що російські пропагандисти переконують абсолютно все своє общество, що всі хочуть на них напасти, то в мене є конкретні докази. Адже на російських телеканалах прям впряму обговорюють, як Європа готується до війни. Але ви спитаєте, як розумний глядач, слухайте, а навіщо ситій ідеальній багатій Європі розпочинати бойові дії? Річ в тім, що як стверджують російські пропагандисти, бо європейські лідери, просто хочуть таким чином продовжити свою владу. Тобто, представники країни, де ніколи не відбувалося демократичних виборів, представники країни, де переписувалась конституція, щоб Путін знову знову і знову, знову знову лишався на своїй. Посаді говорять про західні цивілізації, де дуже чітко прописані вибори, і не так багато прем'єр-міністрів, які лишаються при владі, що вже говорити про президентів, які можуть бути тільки два терміни. Виявляється, друзі, що в Європі диктатура, і там навіть забороняють всі проросійські партії. Ага, а Віктора Орбана ви куди поділи? Европейские лидеры хотят этими лидерами оставаться, они хотят максимально продлить свою власть, неважно агония это, неважно экономический кризис, неважно втянут ли они в третью мировую Европу, которая не обладает потенциалом для противостояния с Россией. Кстати, напомню, все истории про миротворческий контингент, который якобы европейцы готовы отправить, заканчиваются тем, что они приезжают к американцам и говорят «Мы готовы отправить солдат, но, пожалуйста, обеспечьте нам ПВО, пожалуйста, обеспечьте нас разведданными». Американцы отказываются, запускается очередная волна перемог под названием Европейцы, сами будут давать разведданные. У европейцев есть спутники к 1935 году, а потом все заканчивается словами. Но, возвращаясь к элите европейской, для них война это не просто жизнь, это существование, это деньги. И как и для Зеленского. Это деньги. Это инструмент, когда ты остаешься у власти. Потому что когда ты, с одной стороны, кричишь, что. Русские на пороге, смотрите, они сейчас вторгнутся. Ты можешь что делать? Запрещать неугодные политические партии, а отстаивать ту цензуру, которая уже, ну, я не знаю, даже, простите, не знаю, ну, Геббельсовская, наверное, сравнима, да, которая в Европе есть. Параллельно ты зарабатываешь на этом, потому что те огромные средства, которые выделяются и отдельно европейскими странами, и всевозможными европейскими институтами, не контролируется. Вы слышали хоть раз фразу про аудит европейской помощи? Мы слышим, что американцы нет. периодически говорят: ребята, непонятно, что вы там отправили. Более давайте того, посмотрим. Мы ни разу не слышали результаты аудита американской военной но помощи, они а бы, аудит прав, Но они хотя бы правильно хотя бы говорят о том, что аудит есть. И после а... этого заявление типа там коррупция, все Да, А европейцы вообще не данных. считают, что там нет а это значит только одно: что И все, вся эта клика, да, которая находится у власти в Европе, просто на этом зарабатывает. Поэтому Европа до последнего будет пытаться строить из себя силу, которая готова вступить в схватку с а русскими. А вот последнее это где? Последнее на самом деле очень просто. Это американцы говорят, хотите Украину, хотите сохранять ее субъектность и государственность, пожалуйста, давайте сами. И последний раз, когда европейцы заикнутся о военном конфликте, будет в формате, ну я не знаю, как это будет происходить, ну примерно в следующего разговора. Если русские на нас нападут из-за наших действий, из-за нашей отправки войск, из-за нашей uh, инфраструктуры и так далее, вы, американцы, будете нас защищать? Они скажут нет. И на этом вся сказка про европейский контингент, про миротворческие силы, про независимую европейскую армию закончится. Но не закончится накачка оружия, не закончится милитаризация Европы и не закончится вот это сумасшествие под названием «Россия вот-вот нападет». Тот же Уитков в этом подкасте что сказал? Русские э -э, психически здоровые люди, они не собираются завоевывать ну, Европу. Да. Зачем им это нужно? Они, заметьте, вот простую мысль, для чего это русским, даже не воспринимают. Для них это аксиома. Это значит, что вся их политическая жизнь, субъектность связана только с войной. Максимально тривожно у московських студіях там воєнні експерти намагаються підрахувати то, на що спроможна Україна, саме та Україна, яку вони відспівали і поховали в 22, му 23-му, 24 четвертому, а в 25 му раптово усвідомили, що наш воєнно-промисловий комплекс запрацював хай не наповно, але ефективно. Цитують ці слова президента Зеленського, який сказав, що за рік буде 4 мільйона дронів. Мовляв, це не порожні слова, а цього треба очікувати. І тут цікава історія, тому що є дрони фронтові, а є дрони, які залітають в тил Російської Федерації для того, щоб бомбити їхні НПЗ, воєнні об'єкти і не тільки. То ви, власне, про які і чому раптом через три роки повномасштабної війни, коли ви щоденно розповідали про те, що фронт посипався, українські військові побігли. Вы раптом усведомили, что в нас еще есть броя? Они очень существенно нарастили ударные возможности своих беспилотников. Бабойга стала теперь прям вот нарицательным таким словом. То есть это не просто эта платформа, которая на дистанции до 50 километров может уходить в нашу глубину, используя связь Старлинг иногда, кстати, оптоволоконный кабель тоже на достаточно большие дальности, она является ретранслятором, она же является маткой, с которого сходят уже в дроны и работают. То есть фактически на 30 километров теперь это зона боевых действий в глубину. И противник выискивает, наносит удары, и это становится серьезной проблемой. Потому что заявление Зеленского, что он за 2025 год выпустит 4 миллиона дронов самых разных европейских компаний массово сейчас вкладываются в это производство. Это не пустые слова. Нам нужно, конечно, быстро адаптироваться. Мы, мы тоже реагируем. И наши дроны, те же птицы-разведчики, они уже там установили камеры, они уже пикируют, они там у очень быстро уходят есть, со снижением высоты, с изменением там, различных характеристик полетных значит, от дрона-перехватчика, который не успевает за ними. Вот, это и оптику, которую мы наращиваем. То есть, то есть, у нас тоже серьезная работа идет. Да, мы не можем применять, условно говоря, те же технологии Старлинка, которые использует противник, потому что у него есть возможность, скажем так, вносить списки военных, у которых нет ограничений как на движение, так и на работу на наших территориях. 50 метров от границы с, с Российской Федерацией, значит, Старлинки не работают. Вот, это не отменяет там условно говоря, наших дальнобойных ударов. Это не отменяет наши возможности по нанесению планирующими бомбами. Хотя в последнее время нам нужно дорабатывать наши модули, которые там стоят, комета так называемые, потому что противник научился их уже тоже сбивать, и прилично упала у нас точность на попадания в условиях значит, заглубленных сооружений противника, то есть отклонение на 100 метров уже не позволяет там, уничтожить какие-то блиндажи или какие-то опорные пункты, если они там хорошо закопаны. вот. В общем, пока хватает вопросов, и к чему это все подвожу. Дословно перевожу слова нашего одного из спецназовцев, которые сейчас находится на фронте, который работает. И он говорит, знаешь, периодически смотрю учения европейцев, которые тренируются там бегать с автоматами, раскрашивают лица, говорит, просто смешно. Говорит, до стрельбы с автомата не доходит вообще. То есть настолько большие дальности, настолько идет борьба технологий <связано> дронов всего, что у нас многие подразделения толовые, которые перемещаются и что-то делают. Ну, и когда по одному тащат на себе какие-то грузы, перебегая, Якщо у тебе немає гладкоствольного чтобы щоб відбиватися от дронов, то автомат вже и не нужен. тебе просто будет. буде. Це вот ті дальності, на которые ніякі диверсионные групи не можуть зайти, ну тому що ми їх теж виявляємо. Ну і останні тижні максимально стали погані, я б сказав, навіть критичні для Дональда Трампа. Раптово він починає усвідомлювати все те, що ми йому говорили довгі місяці. З росіянами говорити немає про що. Ну не хоче, скільки б Трамп не говорив із Путіним по телефону, не хоче Путін миру. Він хоче продовжувати війну з багатьох багатьох причин, про які я вже не стану вкотре вам нагадувати, але все показує, що ніякого миру навіть на 30 днів не буде, і постійно випускаються якісь клоуни на арену, які мають надати нових підтверджень, аргументацій, фактів. Ну чому неможливо перемиря навіть на 30 днів? Лавров каже, що як тільки в Україну, тобто в нас із вами без виходнест. Безвихідне становище, то ми хочемо перемир'я. Давайте повернемося в хронології подій. Ми не просили. Зеленський відверто сказав, що ми категорично проти, але погоджуємося на ініціативи американців. В нас немає критичної ситуації, ми не просимо ніякого перемир'я. Ми продовжимо нашу боротьбу на фронті, ба більше в Чорному морі в нас взагалі немає ніяких проблем. В нас флоту не було, а у Росії немає тепер. Після наших ударів то ж головний бенефіціар, до поки Російська Федерація, але найголовніше Лавров не може сказати остаточне. Він робить вигляд, що вони не хочуть йти на тимчасові поступки, вони не хочуть тимчасового перемиря, хочуть все остального, щоб воно вже було раз і назавжди. Добре, а що ви для цього зробили? Наші переговорщики, які були визначені президентом Путіном в Ер-Ріяді, напомнили обо всей этой истории американским своим коллегой, коллегам и сказали, что учитывая послужной список, ну и самой Украины, конечно, но и всей вот этой черноморской истории, мы хотели бы, чтобы на этот раз никаких двусмысленностей не было бы. Напомнили также о том, что когда в 2023 году мы вышли, ну, истекла вот украинская часть инициативы, мы из нее вышли, после этого президент Эрдоган два или три раза пытался возобновить ее, причем возобновить, вот год назад он очень просил нашей поддержки в том, чтобы возобновить эту инициативу в упрощенном виде, без физических инспекций порожних судов, которые возвращаются после разгрузки зерна и удобрений. И мы даже на это были готовы пойти. Потом в последний момент Эрдоган сказал, это вот было год назад, сказал, что Зеленский хочет еще договориться о том, чтобы не наносить удары по объектам ядерной инфраструктуры хотя наносил удары эти только сам Зеленский по Запорожской атомной станции. Но поскольку это последовало из Киева, такое предложение, мы на это согласились, причем тоже без каких-то особых верификационных механизмов. То есть мы пошли на все просьбы президента Эрдогана, и на просьбу, которую Эрдогану в последний момент подсунул сам Зеленский, непонятно с какой целью. И мы сказали, да. А потом Эрдоган позвонил Путину и сказал, вы знаете, Зеленский передумал. Вот учитывая все вот эти передумки, учитывая то, что каждый раз, когда вдруг объявляется перемирие, и Украина соглашается на это, исключительно потому, что в конкретный исторический момент, о котором идет речь, Украина оказалась в безвыходном положении на поле боя. А как только наступала пауза, немедленно, в течение недель там, или пары месяцев, это перемирие грубо нарушалось, так было на протяжении всего действия минских договоренностей. Ну і завдяки Дональду Трампу ви злочинець Путін раптом згадав. ху-ху, виявляється, є Арктика. Арктика, на яку Росії немає грошей, Арктика, на яку немає можливості її розвивати, щось видобувати і будувати. Але якщо вона дуже потрібна Дональду Трампу, то чом би її не запропонувати? Тож тепер Путін і сам намагається до неї ближче триматися, ну і ще й повіз туди молодь. До речі, ви знаєте, що ходять неординарні плітки про його сексуальні здібності, схильності і симпатії. Але зараз не про це там заодно і поговорили ну скільки ж багато наразі в Російській Федерації можливостей, і все завдяки звісно винятково тільки путіну, а й справді можливості безкінечні. Можна, наприклад, відправитись на фронт і померти в Україні, можна наприклад спитися, тому що в Росії зростає кількість безробіття, ну і загалом війна. Санкції, ізоляція тисне на росіян або лишитися в Арктиці і чекати, коли і Арктика цілком повністю перейде під контроль американцям, і раптово ти прокидаєшся вже не росіянином, якому в потилицю плює кожен прохожий, а американцем і ребята учасники ледоколу знань в 22, 23 24 року. конкурс на місце був до пару до полутора тисяч людей. Що було саме Мы Здравствуйте еще раз. Очень рада вас видеть. Ребята вас ждали. Они и сами говорят, мы это видим, что ледокол очень сильно влияет на них и на их определение жизненных путей, на выбор профессии. Меня зовут Галушкина Ксения и мой родной любимый город это Нижний Новгород. Там я окончила физико-математический лицей номер 40. А сейчас я живу в Москве и учусь в МИФИ и в финансовом университете при правительстве РФ. Владимир Владимирович, спасибо вам огромное за все то невероятное поле возможностей, которое открыто для молодежи в нашей стране. Понравилась поездка? Давайте с этого. Прям прямо Это невероятно, правда. Вот. Нет слов, чтобы описать то, насколько прекрасна наша Арктика. Ну, знаете, мы когда думали, как все это организовать, и когда додумались до поездки на, на Северный полюс, честно говоря, у меня были сомнения. Думаю, ну, скучно будет, ребята, что-то пустыня такая, смотреть туда-сюда, ничего особо не интересно. Было а ведь эта пустыня действительно кипит удивительными видами животных. Mm -hmm. Нам посчастливилось увидеть касаток, около двух сотен тюленей, буквально в градусе от Северного полюса, двух белых медведей и еще моржей. Они э, Моржи, в частности, обитают на земле Франции Иосифа. И когда ледокол шел мимо льдин, на которых mm -hmm. проплывали мимо нас по несколько моржей, мы прозвали их моржрутками, моржовые mm -hmm. моржрутки. І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на ютуб канал Курбанова Лайф. Не йдіть без донату на відновлення автотарно спорту та техніки для наших підрозділів, які без диванів виходили із Соджі, але виходили з побитою технікою. Посилання на цей збір в описі до нашого випуску. Бережіть себе, бережіть Україну, до зустрічі!